Анна Беркутова. Элита российской науки. Сама, правда, не очень представляет, чем занимается. Если женщина не по зубам, ее едят глазами и сплетнями. Привет. <реклама> Супермен прилетел, чтобы поздравить тебя с супер помолвкой. <реклама> Член краевской семьи Швеции застукал тебя с этим чертовым стриптизером. Итан, ты же мне предложение сделал. Предложение можешь забыть. Про контракт можешь тоже забыть. <связывающие> Расскажете начальству, вас отшлепают, отпустят. Это ведь вы, королевской семейки, инфантилин вместо приданого Пацаны, а? Да что им всем нужно от меня, что у вообще в голове <связывающие> <связывающие> Образцовая самка. Мечта. Рот закрой. Ненавижу 8 марта. Убил бы тех, кто им права продает. Интересно, свои или силиконовые? Господи, я что, их мысли читаю? Надо будет ее трахнуть. У меня дар. Я умею читать мужские мысли, прикинь. Чего их читать-то? Мужчина, он или кушать хочет, или ласки. Ну и там всякие хоккей, рыбалки, футболы с охотами. Вы знали, чтобы меня убить? Я пришла поговорить с вами о вашем будущем по теории всего, Орлову нужна девушка. Попробуй изменить себя. До 30 лет дожила и ничего про мужиков не знаю. Да нам забота нужна. И у него крылья выросли. Я теперь член кор, бог знает чего. Если эта самочка как следует поет своим хвостиком, то наши парни живут. Женщина должна быть красивой, любимой и счастливой. А больше она никому ничего не должна. В первую очередь с 8 марта поздравляют свою маму, а потом уже бегут к друзьям детства. С 8 марта? Мужчины. У меня такое впечатление, что вы пытаетесь прочесть то, о чем я думаю. Мысли какие-то есть у вас? Вы же думать можете? Я не думаю, я работаю.